Здравствуйте, вы на канале 5 вкусов. Сегодня мы раскроем тайну, которую давно не хотели рассказывать, потому что люди хотят взять из природы максимум и наносят ей вред. Но у нас на канале собрались положительные зрители, поэтому мы все же решили поделиться этой тайной. Это тайна дикой спаржи. На самом деле она растет в природе как грибы, только не в лесу, а в полях, на холмах, там, где много света. Ее, конечно, можно вырастить у себя в огороде, но это требует определенных условий, а в природе ее очень много растет. Если не повреждать ей корень, то можно приходить постоянно рвать эту спаржу, и она будет нарастать новая и новая. Можно заметить себе какое-то местечко определенное и приходить набирать для себя, сколько вам нужно. Но люди, конечно, хотят все сразу превратить в бизнес, вычесывают все леса, поля, все уничтожают, потом ничего нигде нет. Нельзя так относиться к природе, это имеет очень плохие последствия. Возьмите себе немножко, сколько вам нужно для обеда. Найдите такое чистое место, где можно нарвать ее безопасно. Она такая вкусная, гораздо вкуснее, чем та, что продается в магазине. У нее такой аромат, и она очень свежая. Если ее приготовить сразу, как только нарвали, как вот все мы готовим с огорода, то в ней прямо вот содержится эта жизненная сила, прана. Это прям как лекарство какое-то, которым можно поднимать человека от болезни. Еще мне очень нравится сам процесс, когда ты спокойно сидишь в поле или на холмах, созерцаешь природу, слушаешь птиц и собираешь эту спаржу. Кругом свежий воздух и пространство открытое. В такой обстановке невольно напрашиваются песни и стихи. Душа чувствует свободу. В таких местах человек может вылечиться от всех стрессов и травм, которые перенес. Можно беззаботно, громко-громко петь песни. И понять, что по своей сути, по своей природе ты счастливое существо. Вот какое видео у меня получилось. Все начиналось со спаржи, потому что на самом деле еда — это не просто пища. От качества еды зависит ваше состояние. Поэтому очень важно получать еду от природы, а не от фабрики. Это сильно переросла уже большая. Тут все уже очень большие. Каждый ищущий истину человек понимает, насколько пища важна и насколько важно ваши взаимоотношения с природой. Это просветляет и дает крылья. Это делает вас мудрее и дает возможность принимать правильные решения и делать правильные поступки. Рекомендуем подписаться на канал, а также включить уведомления, нажав на колокольчик, чтобы не пропустить сообщения о наших новых видео.